Добрый день, с вами Five O'Clock. Время поговорить о разном. Тема сегодняшней нашей беседы будет «Женское здоровье». И поговорим мы о женском здоровье с ученым-медиком, доктором медицинских наук, профессором, членом-корреспондентом Национальной академии медицинских наук Украины, просто женским доктором Татарчук Татьяной Феофановной. Здравствуйте, Татьяна Феофановна. Добрый вечер. И первый вопрос, конечно же, у меня к вам. Здоровье женщины – это залог здоровья нации. Как в Украине обстоят дела с этим делом? Ну, действительно, вы правы. Женское здоровье – это залог здоровья нации, потому что женщина рожает детей, здоровье женщины определяет репродуктивный потенциал, здоровье женщины определяет настроение в семье, соответственно, здоровье женщины определяет и здоровье мужчины. Здоровье женщины определяет здоровье детей и воспитание детей. Поэтому вы абсолютно правы, здоровье женщины – это залог здоровья страны. А что касается состояния здоровья наших украинских женщин, ну, в общем-то, все тенденции мировые, которые есть сегодня, они, к сожалению, касаются и нас. Но и, к сожалению, не просто касаются, а некоторые аспекты у нас немножко грустнее, чем в Европе, например, и в мире. Например, у нас достаточно высокий уровень бесплодия, хотя это как и в мире сегодня. То есть тут мы не выходим за общие рамки, да. У нас достаточно высокий уровень онкологических заболеваний, и тут мы хуже, чем в мире, потому что у нас растет рак шейки матки. Например, за последних 20 лет рак шейки матки в возрастной группе 18-29 лет, то есть это те, которые еще не родили, не успели расти, вырос в 5,5 раз. За последние 20 лет? За последних 20 лет в 5,5 раз. У нас достаточно высокий уровень эндометриоза, миомы матки, патологии молочной железы. Рак молочной железы, в принципе, как и в мире, у нас стоит на первом месте в структуре онкологической заболеваемости и смертности у женщин. И у нас, у женщин, достаточно высокий уровень кардиоваскулярной заболеваемости. И кажется, ну вот, при чем тут женское здоровье с сердечной заболеваемостью? Дело в том, что Всемирная ассоциация кардиологов в 2016 году в структуре причин кардиоваскулярной заболеваемости и смертности, то есть сердечно-сосудистой заболеваемости и смертности, внесла две женские проблемы. Это поликистоз яичников и гистоз во время беременности. То есть женщины, у которых было повышение артериального давления во время беременности, отеки во время беременности, головные боли уже перед родами, эти женщины должны быть обязательно отнесены в группу риска по сердечно-сосудистой заболеваемости. И должны уже дальше быть под наблюдением, в общем-то, и у гинеколога, ну и у терапевта-кардиолога. Но это означает, что голова болит, это не просто так. Да, особенно при беременности, если голова болит, то это очень серьезно. Это нужно пойти к доктору, это правда. А в каком же возрасте надо начать заботиться о женском здоровье? Ну, это еще один очень интересный вопрос. Почему? Потому что выросла еще одна патология. Та, которая была очень редкой, это синехия у девочек. Это синехия малых половых губ у девочек. Или это памперсы, или это гигиенические средства. Трудно сегодня об этом сказать. Но то есть мама, у которой родилась девочка, с момента рождения должна понимать, что девочка – это будущая мама, это будущая девушка, и ее надо воспитывать совершенно по-другому, не так, как мальчик. И поэтому и гигиена с самого начала, с самого рождения. Должна быть гигиена правильная. И тут есть грамотные педиатры всегда, которые могут посоветовать, что и как должна контролировать мамочка. Дальше еще очень важный вопрос – это вопрос начала месячных. И правильного последовательного развития женского здоровья, да, развития девочки. То есть сначала должны появиться грудки, потом появиться оволосение и месячные. Или еще правильнее, грудки, месячные, потом оволосение. И у нас очень часто бывает так называемый инвертированный пубертат, неправильный пубертат, когда у девочки в 10, в 8 лет появляется оволосение, грудок еще нет. И тогда
тоже на это надо обратить внимание, потому что это уже маленькие такие звоночки возможного в перспективе появления поликистоза. Это не значит, что он обязательно будет, но об этом нужно помнить, и нужно помнить, что девочке должен быть обеспечен правильный режим отдыха, правильные физические нагрузки, правильное адекватное питание, поэтому… Это все влияет на это всё развитие влияет, да, женского то есть, да, здоровья. то есть не обязательно какие-то медикаменты, и не нужно ни в коем случае никакие медикаменты, но очень важно, чтобы не было избытка массы тела у девочки, потому что тогда избыток массы тела часто приводит к преждевременному половому развитию, то есть когда месячные появляются раньше 8 лет. И сегодня, к сожалению, такое тоже достаточно часто бывает. То есть, если раньше нормой в мире считали 10 лет, то теперь просто мир изменил норму. Ну, сейчас, да, в мире вообще все нормы как-то Все нормы поменялись. изменились, совершенно верно. Почему? Стресс и избыточная масса тела. Это нарушение и в пубертате, и дальше вдоль по жизни. Это главная проблема. Для женщин, Для надо женщин. это подчеркнуть. Для женщин, для женщин. Уменьшайте стресс. Да, нивелируйте стресс и не позволяйте не избыточную массу позволяйте тела и избыточную адекватная физическая активность. Все. Все элементарно просто. То есть профилактика с самых пеленок. Да, профилактика самых пеленок. Да. В наше время молодые пары не спешат обзаводиться детьми, откладывают. Правильно ли это? Это тоже такой, знаете, больной вопрос, потому что этот вопрос имеет две составляющие. Он имеет медицинскую составляющую и социальную составляющую. И мы живем в социуме, и мы, в общем-то, на первый план всегда у нас выходит социальная составляющая. Конечно. Да, и мы Карьера, хотим, да. С одной стороны, деньги, карьера, деньги, квартиры, статус, машины. квартиры и так далее. С другой стороны, даже элементарное взросление, интеллектуальное, эмоциональное, чтобы вот эти молодые родители могли что-то дать этому ребенку, да, элементарно воспитывать Со его смыслом как-то. подойти к Да, этому со смыслом подойти к этому вопросу. Но если с точки зрения биологии, то самые хорошие клетки, самые здоровые беременности Это моя в женщина возрасте, же говорит. это да? мы женщина говорим, да, в возрасте 22-35 лет. 22, 22-35. Самый хороший клетки. Самый хороший возраст для беременности. Потому что к этому времени, к 22 годам, может быть, сегодня изменились опять-таки нормы. Будем говорить 20, например, да. К 20, но по классике считается, что к 22 годам завершается созревание репродуктивной системы. Больше всего полноценных овуляторных циклов, правильных циклов, в которых рождаются правильные яйцеклетки, которые правильно поддерживаются собственным организмом, меньше всего риск невынашивания, меньше всего риск бесплодия. К этому возрасту созревает местный иммунитет. И если девушка начинает половую жизнь, например, в 20 лет, то даже если какие-то инфекционные агенты попадают в организм, то защитные системы уже настолько совершенны, что эти агенты проходят транзитом, и они не поселяются. То есть риск инфицирования минимизируется, если начало половой жизни после 18 лет. И это тоже имеет значение, когда начинать? Конечно. То есть здоровые дети зависят от того, когда мама начинает половую жизнь. Конечно, да, потому что чем больше период между началом половой жизни и наступлением беременности, тем больше шансов на развитие каких-либо инфекционных, скажем, привлечение в организм женщины каких-либо инфекционных агентов, их поселение и развитие. И, соответственно, любой воспалительный процесс. Это и эндометрит в матке, это и какие-то там цервициты и так далее, и так далее. То есть это те проблемы, которые могут мешать наступлению беременности, могут мешать вынашиванию беременности, могут мешать рождению здоровых детей. И последнее руководство по преждевременным родам, по невынашиванию, внесло воспалительные факторы как один из ключевых факторов в причине невынашивания и преждевременных родов. Бесплодие. Что делать? Опять-таки, бесплодие. Бесплодие не приговор, сегодня мы прекрасно знаем, потому что есть вспомогательные репродуктивные технологии. Это уже очень хорошо. Это уже очень хорошо. И поэтому вспомогательные репродуктивные технологии решают проблему и мужского бесплодия, и женского бесплодия. Но вы знаете, несколько лет назад, может быть, даже уже не совсем несколько, более 5 лет тому назад, я нашла такую хорошую публикацию, которая называлась «Напротехнологии в лечении бесплодия».
Напротехнологии. Так меня заинтересовало это новое такое выражение. Я что же оно означает? я открываю эту статью, читаю, и все оказывается просто. Напротехнология в лечении бесплодия означает, надо сначала вылечить пару, и мужчину вылечить, чтобы он был здоров, чтобы у него нормальное было артериальное давление, нормальная масса тела, нормальная функция печени. У мужчины? И у мужчины, конечно, да. И у женщины точно так же. И тогда клетки будут качественными, потому что ведь, в общем-то, эмбриончик, он же несет и мамины Клеточки, гены, да. клеточки и папины. И мы же, в общем-то, всегда говорим о женщине. А мужчина, Мы всегда, да. И не только мы. Да, и не говорим только об этом. мы, да, ну так, мужчины вообще, они не любят обследоваться, они не любят лечиться, и когда у них возникают проблемы, ну, слава богу, что есть вспомогательные репродуктивные технологии, эти технологии решат проблему. Да, и возьмут этот сперматозоид и принесут его к этой яйцеклетке, если он неподвижен, и эмбрион получится, но почему-то не живет эта клетка, потому что все равно этот сперматозоид, он должен быть качественным. А качество клеток обеспечивается здоровьем пары, точно так же мамы. И поэтому порой приходят пациенты 2, 3, 5 неудачных попыток ВРТ. Куча вложенных денег, куча принятых препаратов. И потом начинаем все сначала. И опять-таки не потому, что врачи этого не делают. Люди так настроены, нам всегда хочется таблетку. Мы одну выпили и сразу. Ну да, выпить Нам таблетку хочется... и за ночь похудеть, Да. выпить таблетку и сразу Да. забеременеть. Или сделать операцию. Или сделать операцию, удалить жировую ткань, а потом прийти через полгода, а почему она опять выросла? Я же сделала такую блестящую операцию в такой чудесной клинике. Ну почему у меня опять нет талии? Да. Поэтому Да. ну, вот тут надо понимать, что вот эта тема, которую тоже надо поднимать и надо об этом помнить. Хотя вспомогательные репродуктивные технологии на сегодня очень совершенны. И возможность предимплантационной генетической диагностики, она нужна, опять-таки, это дань времени. Раньше не доживали, не выживали дети, которые имели какие-то полиморфные гены, то есть не грубую генетическую патологию, а скрытую генетическую патологию. Они не выживали от болезней, они не доживали до репродуктивного возраста. Сейчас мы имеем население планеты, которое выжило, потому что хорошая медицина, их хорошо лечили в детстве, они дошли до репродуктивного возраста, они не беременеют. И, в общем-то, и можно решить их проблему, потому что у них, например, высокий удельный вес, высокий шанс рождения детей с генетической патологией, которые могут не доноситься, могут родиться больными, но какой-то один шансик есть на качественные эмбрионы. И тогда сегодня в современных репродуктивных клиниках проводится предимплантационная диагностика, и определяется генетика вот этих эмбрионов, и отбираются уже самые лучшие, самые качественные. Но, к сожалению, и эти иногда не живут, потому что, в общем-то, даже хорошему эмбриону хочется жить в хороших условиях. Поэтому мама должна быть здорова. И им надо создать эти условия. И им надо создать эти условия здоровьем женщины, опять-таки. Да, мне кажется, что вот как-то больше, когда бесплодие, думают о женском здоровье, никогда не думают о мужском здоровье. И мне кажется, что иногда мужчины путают здоровье с эректильной дисфункцией. Да, да. Мужчины, например, никогда не определяют уровень пролактина. Ну, кажется, ну при чем тут пролактин у мужчин? Да. А когда, если обследовать мужчин, которые не могут похудеть, у которых проблема с массой тела, то получается до 40% гиперпролактинемия. И когда посмотрели статистику, то макропролактиномы, которые оперируются нейрохирургами, преимущественно у мужчин. Почему? А потому что мужчины не обследуются, когда они у них микро. И они там позволяют себе дорасти. А потом, когда начинаются головные боли, когда начинаются нарушения полей зрения, какие-то проблемы с головой, они идут, делают МРТ, опухоль, надо оперировать. А то, что мы до этого 15 лет не могли похудеть, жили со стрессами там, и так далее, и так далее, и так далее. А можно было бы, наверное... Поэтому это тоже тенденции, которые сегодня, ну, они совершенно это не классика, этого нет в протоколах, да, и мы в своих исследованиях, вот когда мы сейчас взяли мужчин и начали обследовать мужчин,
Потом очень много интересного Очень много выявили. интересного. Да, очень много интересного. Но к ним было. тоже можно отнести мужское здоровье – это отсутствие стресса и лишнего веса. Совершенно верно. Вы знаете, это оказывается не только для женщин. Для Это мужчин оказывается тоже. не только для женщин, да, для мужчин тоже. Есть другая сторона женского здоровья – это женщины 40+. Это совсем другая история. У них проблемы, наиболее часто они их тоже не определяют, там тоже болит голова, и тоже непонятное что-то творится. Что с этим делать и как с этим бороться? Женщины 40 плюс, это, знаете, это отдельная большая проблема. Это даже не проблема, это тема. Тема, да. Это тема. Это философия. Это то, что мне больше всего нравится. Женщина 40+. Да, женщины 40 плюс. Я свою докторскую писала, заканчивала, когда мне было 38 лет, и я ее писала по преждевременной менопаузе. То есть я всегда делала только то, что мне интересно. И сегодня в мире есть такое понятие, концепция минус 20. Это что? Это в 80 выглядеть на 60 и чувствовать себя на 60, Так. да, в 100 на 80, А, в 60 на 40. Да, вот Так как-то вот, сюда да, сюда поближе, да. поближе можно. Ну, такое, в 60 на 40. Так. И что для этого нужно делать? Для этого нужно в 35 вспомнить, что скоро будет 40. И что тут надо правильно, опять-таки, питание, физическая активность, гигиена жизни в стрессогенной среде, я это так называю, потому что стресс изменить Гигиена нельзя. жизни в стрессогенной среде. Среда у нас стрессогенная. Надо записать. Поэтому, если мы, ну ведь мы можем где-то там работать на грядке, где много грязи, да, мы одеваем перчатки, мы хорошо, да, и мы потом хорошо моем руки Да. и ухаживаем за своими руками. Точно так же мы живем в среде, которая стрессогенная, и надо научиться просто жить с этой средой. Не обращая внимания. Ну да, Мимо или проходить. философски относиться к этим вопросам, потому что это обязательное условие для того, чтобы акцептировать концепцию минус 20. Еще одно условие, вот тут уже надо прийти к доктору. Так. И вот тут надо обследоваться и посмотреть, потому что есть определенные предикторы, то есть есть определенные какие-то факторы, которые позволяют выявить возможности раннего старения. Ага. То есть есть какие-то генетические предпосылки, есть какие-то скрытые заболевания. Знаете, Гиппократ когда-то писал, что легкую болезнь легко вылечить, но сложно выявить. А тяжелую болезнь легко выявить, но сложно вылечить. И вот в 35-40, да, ну вот это тот возраст, когда надо понять, что есть. И вот иногда мои пациентки приходят, мои подруги, там сейчас уже более молодые подруги, раньше я говорила подруги моего возраста, сейчас уже говорю более юные мои подруги, и спрашивают, ну и что, ну вот мне 40 лет, ну мне 45 лет, и что, мне надо все время вот эти витаминки принимать? Я говорю, ну вы очки одели, вы же не задаете вопрос, что вам надо все время очки одевать. Вы же не претендуете на то, что ваше зрение в 50 станет таким, как в 30, и вы будете ходить без очков. Ну да. Точно так же есть определенные какие-то уже особенности питания. Это или витаминные комплексы, или биодобавки, или гормональные препараты. Все зависит от того, что в каком периоде мы обследовались, в каком периоде мы выявили те или иные начальные проявления каких-то фактов, я же не хочу назвать это заболеваниями, но каких-то отклонений в здоровье, Окей, да, отклонения. которые можно откоррегировать для того, чтобы менопауза наступила вовремя, а не рано. А вовремя это 50-55. Это вовремя. Для того, чтобы она прошла безболезненно, для того, чтобы не было кардиорисков. А тут, в общем-то, что касается женщины 40+, тут уже включаются, но опять-таки, есть две части. Женщина, выполнившая репродуктивную функцию, и женщина, не выполнившая репродуктивную функцию. Да. Если она не выполнила репродуктивную функцию или планирует еще рожать детей, то тут надо сделать все для сохранения фертильности. И вот тут уже, ну, если можно не очень откладывать, потому что уже отложено очень серьезно, и обязательно обследовать
вот тут уже обследоваться на предмет состояния сосудов, состояния обмена веществ, состояния функции печени и так далее, и так далее. Потому что риски гистозов, риски инфарктов, риски тромбозов у беременных 35-45 в 2 раза выше, чем у тех, которые до 35. А те, которые рожают после 40, у них еще выше эти риски. Поэтому тут вот это тоже надо помнить. Если женщина выполнила свою репродуктивную функцию, то есть она не планирует беременность, она просто хочет быть здорова, Так. то тут надо помнить о нескольких рисках, вернее, даже 2 группы рисков у нас в таких случаях есть. Да? Это кардиориски и онкологические риски. Так. И что касается онкологических, ну и качества жизни. Ну, и да, вопросы это качества, уже, это да, отдельная уже тема. как бы, Да. А вот если мы говорим о рисках, об онкологических рисках, то это рак молочной железы, это рак эндометрия и шейки матки, который остается, ну и как и у мужчин, колоректальные раки, рак желудка, кишечника, рак желудка и кишечника. И тут вот об этом мы точно забываем. А я знаю, что на Западе страховки лишаются, если в 50, по-моему, в 50, да, в 50 не пройдут эту процедуру. Совершенно верно, совершенно верно. И, в общем-то, сегодня, ну можно просто сделать анализ кала на скрытую кровь, трансферин, ферритин, то есть сегодня это делается, и грамотные врачи знают, какие анализы надо назначить, то есть даже не обязательно делать обследование, там, кто-то боится, у кого-то там нет настроения. Да сейчас под наркозом Ну, делать сейчас под наркозом тоже все можно сделать, да, можно делать фиброгастроскопию, колоноскопию, то есть это тоже нужно делать в 50. Но в 40 нужно делать маркеры. Но в 40 уже можно делать маркеры, а в 50 уже делать фиброгастроскопию, колоноскопию. Это тоже нужно помнить. Ну и в 40 маммографию. Обязательно. В обязательном порядке. И самое вот интересное, что я тоже недавно столкнулась с такой хорошей публикацией, которая хорошего качества маммографы дают возможность увидеть склероз интрамаммарных артерий. То есть артерии в молочной железе, они настолько тонкие, что они склерозируются быстрее, чем крупные артерии. И вот если у женщины появляются вот эти склеротические изменения, то ей надо пойти к кардиологу. Не ждать, пока у нее будут проблемы с сердцем и сосудами. То есть пришел на маммографию, да, и сразу выявил 2 риска. То Да. есть одним обследованием выявил 2 риска выявил и 2 риска. вовремя обратился. И вовремя обратился. И тогда, опять-таки, это рекомендации по питанию, омега-3, там диета правильная, физическая активность, там минимум соли, максимум воды. То есть все просто. То есть не нужны будут какие-то тяжелые препараты, которые, если вовремя опять. Ну и заключительный вопрос. Что обязательно должна усвоить женщина, чтобы быть здоровой? Ну, по-моему, мы об этом говорим с Ну, если самого так начала. суммировать так на Вот. раз, два, Вот 3. если суммировать раз, два, 3, ну, во-первых, женщина должна правильно питаться и не позволять себе избыточную массу тела. Женщина должна иметь достаточный уровень физической активности. Пусть это не обязательно зал, пусть это не обязательно тренажеры, но это хотя бы ходьба, это хотя бы прогулки. Ну, вот у каждого своя, но чем больше, тем лучше, в пределах разумного, естественно. Женщина должна научиться быть спокойной, как я уже говорила, гигиена жизни в стрессогенной среде. И женщина должна, знаете, вот есть такое выражение, любить себя любимую, отвечать себе взаимности. В хорошем смысле этого слова. Женщина должна уделять себе внимание, женщина должна контролировать свое женское здоровье. То есть она должна, ну, мы всегда говорим, да, женщина должен быть свой парикмахер, который сделает красивую прическу, свой косметолог уже, во всяком случае, после 30 лет точно должен быть, и должен быть свой грамотный, хороший акушер-гинеколог, который тоже правильно проконсультирует. Или же сегодня уже, да, это может быть семейный врач, который многие вещи сегодня может сделать семейный врач. Если он грамотный, если он образован, если он может рано выявить какие-то патологические состояния, уже для более какого-то серьезного углубленного обследования отправить к специалисту, гинекологу или к тому же кардиологу, или к тому же гастроэнтерологу, в зависимости от того, какие проблемы уже возникают. Но нужно помнить, что к определенному возрасту женщина должна уже немножко инвестировать в себя и время тоже. Поэтому, уважаемые женщины, будьте заботливы к себе и внимательны к другим.